오늘 말씀 제목은 237 5천 복음화의 흐름입니다. Сегодня тема называется «Течение евангелизации 237 стран и 5000 племен». 네, 이 성경은 계속 반복적인 싸움이 나옵니다. В Библии постоянно говорится о борьбе. 복음과 이제 이 율법, 이 사상에 대한 싸움들이 계속 나와요. Между благой вестью, законом и идеологией постоянно идет борьба. 특별히 이 로마서는 이 로마 교회 사람들이 율법이냐 믿음이냐 이거에 대한 부분을 이제 바울이 이제 이야기하죠. И особенно здесь говорится о Риме, о том, что нужно было выбрать закон или веру. И Павел говорит об этом. 지금 보는 우리 교회 본문 고린도전 후서도 이 율법이냐 이 복음이냐 이거에 대한 이제 이야기 싸움이 계속 나옵니다. И точно так же сейчас, в наше время, сейчас ведется между постоянно законом и благой вестью борьба. 지금 한국 교계에서도 그 싸움에 대한 이야기들을 항상 많이 해요. И в Южной Корее точно так же очень много этой борьбы ведется. 자, 심지어 우리 총회 단합방에서도 그거에 대한 문제로 이제 좀 어려움들이 찾아왔었죠. И точно так же, может быть, в нашей движении Гурницы тоже есть какие-то проблемы. 근데 이제 이 고린도 교회도 그렇고 로마 교회도 그렇고 거기에 이제 항상 도마에 오르는 인물들이 바로 이방인들이에요. И в Римской церкви и Коринфской церкви постоянно собирались язычники. 자, 유대인은 율법으로야 복음의 이 구원을 얻는다라고 얘기하는데 이방인들은 이 사람들 출신 자체가 이방인이기 때문에 율법을 지킬 수도 없고 지키지도 못했고 믿음으로 구원을 받는다. 이 사람들이 이제 이거를 이제 주장하는 상황이 계속 반복됩니다. И из-за того, что была такая ситуация, и говорили о том, что можно получить законом или какими-то нашими усилиями спасения, но говорится о том, что это все невозможно. 자, 이 교회는 어떤 율법 파기하는 장소가 아니에요, 그렇죠? И закон это не является нашим путем. 율법을 다 무시해버리고 지금 그러라고 이야기를 하는 게 아닙니다. И мы не говорим о том, что нужно отбросить закон. 그 구분을 잘 하셔야 돼요. И нам нужно хорошо различать здесь. 그게 사실은 이제 그릇의 차이입니다. И поэтому в реальности, что необходимо, это сосуд наш. 저는 우리 렘넌트들이 올바로 자라기 원하는데 교회가 그걸 먼저 이야기해야 되냐라는 관점으로 볼 땐 저는 아니라고 생각을 합니다. И точно так же и ремнантам необходимо, не нужно говорить о том, что вот это вот правильно или это не так. 행위로 렘넌트들 술 먹지 말라, 담배 피지 말라 맞는 이야기지만 그게 먼저가 아니에요. Ну, когда мы говорим ремнантам о том, что нельзя пить и курить, это правильно, но это не является самым важным. 자, 그거 모르면 절대 237과 5천 종족 살릴 수가 없어요. Если мы этого не будем знать, мы не сможем оживлять 237 стран и 5000 племен. 자, 중국 우리 제자분도 계시지만 우리나라 안에서 그런 중국에 대한 그런 마음도 있고 일본에 대한 어떤 그런 마음도 있어요. И вот если сейчас вот сидят вот ученики из Китая, и если смотреть Китай, и Южную Корею, и Японию, вот есть то, что входит в сердца. 자, 그 그릇으로는 237과 5천 종족 살릴 수 없습니다. И с таким сосудом мы не сможем оживлять 237 стран. 절대 불가능해요. Это абсолютно невозможно. 저한테도 누가 그랬다기보다는 이제 얘기를 하시는데 외국인들이 와서 우리나라를 일자리를 다 뺏어간다. 육신적으로는 맞는 이야기일 수 있어요.
И вот если смотреть о том, что очень много иностранцев приезжает в нашу страну, если мы будем говорить о том, что вот его нужно взять, вот, если по-плотски, может быть, это и правильно. 아, 맞습니다. 맞습니다. 저는 얘기하지만 절대 불가능합니다. Даже если мы говорим о том, что это является правильным, но это абсолютно невозможно. 그러니까 이 바울은 그 로마서 이 기록 자체가 뭐냐면 우리가 붙잡아야 될 이 그릇의 정확한 기준은 로마서 1장 16절 17절인데 이 로마 교회에게 딱 이야기해요. И вот Павел, он в Римлянам 1 глава 16 по 17 стихи пишет, делал записи для римской церкви. 유대인은 율법 지켜야 된다고 이방인은 믿음으로 된다 하는 그 갈등 가운데 있는 그 교회에게 바울이 정확한 복음의 기준을 제시합니다. Говорится о том, для иудеев я иудей, для римлян я фарисей римлянам. Ну, говорится о том, что он передал им конкретную благую весть. 바울은 그걸 1장에 딱 기록해요. Павел, он записал об этом. 복음은 모든 믿는 자에게 구원을 주시는 하나님의 능력이 됨이라. Он говорит, что благая весть – это есть сила Божия ко спасению всякому верующему. 먼저는 유대인에게요, 그리고 헬라인에게로다. Во-первых, иудею, потом и елену. 복음에는 의가 나타나서 믿음으로 믿음에 이르게 하나니 기록된 바 오직 의는 믿음으로 말미암아 살리라 함과 같으니라. В нем открывается правда Божия от веры в веру, как написано, праведный веру жив будет. 바울은 이 사람 출신이 어디냐, 뭐가 어디냐 그 기준이 아니라 오직 이 믿음의 그릇을 다 가지고 있습니다. Павел не говорил о том, что где ты находишься, что ты имеешь. Он говорил о том, что только верою мы можем получить спасение. 우리가 237 5천 종족을 하기 위해선 그릇을 넓혀야 돼요. И поэтому нам нужно подготовить сосуд для ожитрения 237 стран и 5000 우리 племен. 그릇이 뭔가 뭐 뛰어나고 이런 그릇 얘기하는 게 아니라 237과 5천 종족 복음화할 수 있는 정확한 세계 복음화의 그릇을 갖춰야 돼요. Нам нужен не такой сосуд о том, что делать правильно или что неправильно. Подготовить сосуд для того, чтобы конкретно ожитрять 237 стран и 5000 племен. 그래서 이 그릇을 넓히는 흐름으로 계속 가야 됩니다. И тогда мы можем, подготовив такой сосуд, идти постоянно по течению. 그러니까 오늘 본 본문도 마찬가지예요. 이 빌립 집사는 뭐 다른 내용이 없는데 이 사람은 사도행전 8장에 아주 중요한 이 다민족 사역들을 딱 2번 정도 이렇게 인도받습니다. И вот сегодня говорится о том, что диакон Филипп, он в Деянии 8 главе, о том, что он что делал? Он получал правильное руководство Святого Духа. 이 사람은 이미 237과 5천 종족 할 수 있는 그릇 자체가 된 사람이에요. Это человек, который уже имел такой сосуд, подготовил этот сосуд. 제가 다민족들을 만나보면 여러분 진짜 혀를 내두르는 그런 성적 취향을 가진 사람도 많아요. И если встречаться с иностранцами, то можно посмотреть о том, что есть у них такой характер, разный характер. 자, 지금 우리가 가지고 있는 그릇으로는 어쩌면 진짜 하기 힘들 수도 있어요. Какой сейчас у меня есть сосуд, нам нужно проверить это. 오직 의인은 믿음으로 말미암아 산다. 이 정확한 믿음의 그릇을 가지고 있어야 하나님은 그 그릇에 채우십니다. И только то, что мы верой получаем спасение, и конкретная передача евангелизации мира, это вот такой сосуд нужно поставить. 자, 지금 우리 뭐 체육대회도 함께 하지만 함께 할 수 있는 그릇이 돼야 돼요. Это сосуд, когда мы можем идти вместе. 우리 걸 보여줄 필요도 없고 나타낼 필요도 없고 그 사람이 잘한다 못한다 그것도 상관없는 일이에요. Это не такое что вот это нужно, это не нужно, этот не нужен. Не такой сосуд. 자꾸 그 기준 가면 분열만 돼요. Это необходимо найти такое. 뭐 맞는 게 있고 틀린 게 있지만 그 그릇으로는 어려워요, 사실은. 그렇죠? Если мы будем иметь такой сосуд, то что это правильно, это неправильно, будет очень тяжело. 이 빌립 집사는 어디를 갔냐? 하나님이 사마리아 땅으로 가게 하세요. Куда вошел Филипп? Он вошел в Самарию. 자, 이 사마리아 땅이 어디냐면
이 이스라엘 자체가 우리나라랑 비슷해요. 남유다, 북이스라엘. 북한 우리나라도 북한이 이제 굉장히 좀 공산이잖아요. 근데 그 당시에 남유다도 이제 우리로 보는 지금 이스라엘 유대인들이고 북이스라엘은 완전히 이제 멸망받은 땅이에요. И вот Израиль это такая земля, подобно Южной Корее. Вот, вернее, Корее, это вот как север и юг разделялся. Северный и южный Израиль, и точно так же северный и южный. И вот израильский, это вот, вот эта северная сторона, которая получала проклятие Израиля. 북이스라엘이 이제 아수르에게 완전히 멸망당해요. И поэтому оттуда, с Ассирии, говорится о том, что очень много приходило проклятий. 근데 이 бедствий. 진짜 이 강대국들은 그 씨를 말려버리는 게 전략이에요, 사실은. И вот такая стратегия о том, что они заходили и вот входили в эту 이 страну. 북이스라엘 사람들을 완전히 다른 곳으로 보내버리고 여기에다가 막 이방 사람들을 막 집어넣어버리는 거예요. И очень много туда заходило вот с других стран, с других мест людей. 그게 어떤 면에서는 좀 이 러시아 이 고려인들, 우리 조선 동포분들 이런 분들은 좀 비슷해요, 좀 흐름이. Это подобно такому течению, что вот сейчас корейцы из стран СНГ заходят в нашу страну. 자, 그렇게 하니까 어떻게 되냐면 그 땅에 완전히 이방과 혼혈들이 막 올라옵니다. И говорит о том, что там говорится, что было язычники, и вот 그러니까 이 유대인들 자체가 이 땅을 뭐라고 생각하면 완전 저주받았다 이렇게 보는 거예요. это была такая земля, которая получила абсолютное проклятие. 우리 마음속에 은연중에 어떤 게 있냐면 선입견이 있는 거예요. И какое в течение 5 лет, что он делал, он вот проповедовал об этом. 그래서 이 유대인들은 사마리아 땅 하면 치를 떨어요, 치를. И вот иудеи, они не хотели общаться с самарянами, не общались. 자, 우리가 북한을 볼 때 치를 떨 필요도 없고 그들을 혐오할 필요도 없고 그들을 너무 막 이렇게 서포트할 필요도 없어요. И нам не нужно смотреть точно так же на Северную Корею, о том, что мы не общаемся с этими людьми, они нам не нужны. 정치는 이제 그거 좌우에 대한 이야기인데 진짜는 무엇이냐? 절대 이 해답을 그리스도를 증거해야 돼요. Мы не направо и не налево, мы должны конкретно и точно засвидетельствовать Христа им. 그 혐오합니다. 막 그 선입견을 가지고 저들은 완전히 저주받았다. 이제 이 기준 자체를 가지고 이방을 바라보는 거예요. И вот это вот то, что она свидетельствовалась об этом, и вот там провозглашалось это слово. 이 땅에 이제 빌립 집사는 가서 복음을 전해요. 이 땅에서. И когда Филипп вошел в эту местность, он передал им благую весть. 지금 우리로서는 아 그럴 수 있겠다 하지만 그 당시에는 그 자체가 너무 틀린 행동이에요. И когда он говорил им об этом, они говорили о том, что это насколько это другое. 그러니까 하나님은 이 선입견 완전 이것들을 버려버린 자에게 또 문을 여시죠. Ну, хотя и происходили такие действия, но открылись еще одни двери. 그게 이제 오늘 보는 본문입니다. 26절에서 40절이죠. Это то, что сегодня мы прочитали с 26 по 40 стихи. 그러니까 이 사람을 완전히 이 부분을 버려버리고 이 기준이 없는 자에게 하나님은 8장 26절에 성령이 인도하시고 열매 맺게 하시고 역사하세요. И это человек, который получал руководство Святого Духа, имел плоды Духа Святого и действия Святого Духа. 자, 기둥 가지고 있으면 좋은 기준일 수 있겠지만 성령의 인도받기 굉장히 어렵습니다. И если мы имеем наше что-то, тогда очень тяжело получать руководство Святого Духа. 우리의 기준은 구원의 기준이 되어줘야 돼요. Наш стандарт – это спасение, получение. 그래서 주의 사자가 빌립에게 나타나서 남쪽으로 내려가라 이렇게 명령을 해요. И вот о том, что говорит, он вошел в Филиппе и вошел в эту местность. 그 길이 광야인데 광야에 가니까 누가 있냐? 에디오피아 내시가 있어요. И там, кто был, это женщина-эфиоплянка. 이 사람은 이제 얼굴부터 다르고 피부색부터 달라요. И на самом деле она отличалась. 굉장히 이질감을 느낄 수 있죠. Вот было такое, что она была таким человеком.
근데 이 에디오피아 내시를 만난 빌립은 이 다른 것에 대한 어떤 기준이 없었던 것 같아요. И когда она вошла, у него не было таких вот мотивов, таких вот своего чего-то. 지금 제가 볼 때 이 사도행전 8장 26절에서 40절의 기준은 어마어마한 기준. 피부색 자체가 달라요. 이방인 자체를 굉장히 저주받다 생각하는 유대인에게 피부색이 다른 이 흑인이 복음을 받는다는 것 자체가 진짜 어마어마한 역사의 기준이에요, 사실은. И вот это является стандартным, когда она имела такой образ, вот, когда происходили очень-очень большие действия. 그 우리 교회 저는 우리 렘넌트들이나 우리 교회는 다른 걸 자꾸 맞다 틀리다 이야기하는 기준에서 완전히 탈피해야 돼요. И когда вот церкви наши, ревнанты нашей церкви, когда вот они входят туда, это вот то, что они смотрят, это все совершенно другое. 시간표가 달라요. И даже расписание другое. 그걸 내가 봤을 때 이 시간표라고 판단할 이유가 목회자도 없어요. 제가 볼 때. И если смотреть, я вот смотрю на вот это расписание, и вот на самом деле даже с пастором другое. 그건 하나님 손에 있습니다. 그 시간표는. Сейчас это расписание, когда Божья рука пребывает. 그래서 아무도 버릴 수가 없는 거예요. 그렇죠? 어떻게 버립니까? 시간표가 다른데. И поэтому, если так посмотреть, нет чего, что отбросить. Почему? Потому что это расписание такое. 교회 나온다 안 나온다 이걸로 뺀다 만다 이거는 너무 유치한 기준 아니겠어요? Вот в церковь приходят, не приходят, вот, ну, отбросить, не отбросить. Это вот такой вот детского садика уровень. 그래서 저는 우리 후대가 그 다름을 인정했으면 좋겠어요. 아, 이 사람은 이렇게 인도받는구나. И когда мы смотрим на это по-другому, тогда мы видим, что этот человек, он необходимый. 감사한 건 우리 교회가 그래도 우리 담임 목사님을 필두로 우리 장로님들이나 중자분들이 사실은 굉장히 기준이 없어요. И вот благодарение о том, что вот смотря на нашего пастора, на лидеров простых верующих, нету каких-то своих критерий. 근데 우리는 이 완전한 이 흑암의 망대를 완전히 탈피해야 됩니다. И вот что происходит, это вот тьма в совершенстве сокрушается. 이 사도행전 10장 1절에서 45절입니다. Деяние 10 глава с 1 по 45 стихи. 아니 왜 그 율법은 이방인들과 함께 하지 말라고 하는데 왜 그 사람과 식사하고 그 사람 집에 가서 함께 먹냐? 이제 이거에 대한 이야기예요. Они вот стали с точки зрения закона судить Петра. Почему ты, говорит, кушал вместе с язычниками, вошел в дом и сидел вместе с ними и ел? 그 저는 뭐 교회 렘넌트들이 이렇다 저렇다 막 얘 행동이 왜 이러냐 저는 그게 이해가 안 돼요. 사실은 진짜로 제 마음 깊숙이. Если смотреть на ремнантов, когда вот они какие-то вот совершают дела, вот у меня на самом деле, я не могу понять. 도대체 어떤 기준을 가지고 지금 교회를 바라보고 렘넌트를 바라보고 목회자를 바라보는지 저는 알 수가 없어요, 정말. Мы не можем знать, по какому направлению пойдет ремнант, лидер простых верующих или пастор. 아니 영혼이 살아나는 기준이어야지. 우리가 가진 기준을 가지고 자꾸 어떤 잣대를 이 사람 왜 이러냐, 얘는 왜 이러냐. 절대 구원의 역사가 일어날 수가 없습니다. Если мы смотрим с такой точки зрения, со своих каких-то критерий, то невозможно совершенно спасение получить. 그런 분들은 틀린 얘기를 안 해요. 근데 전혀 구원과 복음 운동과 전도와 선교하는 제가 볼 때는 너무 관계가 없는 이야기예요. И если посмотреть о том, что есть такие люди, которые вот в движении Евангелия, миссионерства, у них нету никакого интереса вообще. 그러니 이 로마 우리나라를 어렵게 하는 이 로마 백부장이 이 사람이 복음을 받는 것 자체가 이해가 안 되는 거예요. И вот говорится, что римский центурион, вот этот римский, он точно так же не мог понять это всего. 여러분 우리가 교회에 다닌다고 유대인처럼 우리가 신앙생활 하면 2, 3, 7, 5천은커녕 있는 사람들도 다 도망가요. И если посмотреть на это, то тогда мы можем много что неправильно различить и не понять этих вещей. 뭔 얘기냐면 우리나라를 어렵게 하는 이 사람들은 우리나라를 힘들게 하는 사람들이야 라는 기준이에요. И если мы будем смотреть так, что в нашей стране что-то тяжело, и это не тот уровень, с которым можно евангелизировать мир.
그 이면을 깊이 본다면 손익을 따지는 거예요, 사실은. Если глубоко посмотреть, они вот смотрят на прибыль и убыток. Вот такая вот 손익을 категория. 따지는 기준으로는 선교 운동을 할 수가 없습니다. И если будет смотреть какие-то такие мотивы, тогда невозможно вести библейский метод. 그래서 감사한 건 우리 장로님들은 손익을 따지는 사람이 별로 없어요, 진짜. Благодарение о том, что пресвитеры, вот у них нету вот такого вот, чтобы прибыль, убыток, вот они смотрят на это. 전도와 선교와 후대에게 도움이 된다면 손익을 따지지가 않아요. Ради движения проповедования миссионерства и движения ремнант нам не нужно иметь такое. 그러니 저는 어떤 생각이 드냐면 하나님이 이분을 세우시겠구나. 저는 그 생각이 제 마음에 딱 들어요. И когда вот я смотрю на это, Бог действительно ставит таких людей, вот она входит в мое сердце. 왜냐면 우리나라 뭐에 발끈합니까? 일본에 발끈해요. 그렇죠? И вот сейчас, что мы смотрим, это вот на вот Японию. 우리나라 중국에 발끈해요. И точно так же вот на Китай. 또 반대로 미국에 발끈해요. И в Америку. 아무 관계 없는 일이에요. 전도와 선교를 볼 때는. И вот на самом деле нету вот такого никакого интереса. 그래서 이 빌립 집사가 가진 이 237과 5천 종족 복음화 운동을 할 수 있는 이 흐름을 우리는 회복해야 됩니다. Нам нужно восстановить, подобно этому, когда произошло такое действие, движение Евангелия. 제가 볼 때는 딱 이 세 가지 흐름이에요. 말씀의 흐름. И я вот думаю так, что необходимо, чтобы было движение, течение слова увидеть. 아무리 눈 씻고 찾아봐도 이 말씀은 구원의 사역에 대한 흐름밖에 없어요. Если посмотреть, то кроме действия спасения, движения служения спасения, ничего другого нету. 잘했냐, 착하냐, 나쁘냐, 행동이 괜찮냐 이 기준이 아니라 복음이 전달되는 말씀의 흐름밖에 없어요. 제가 볼 때. Это не такое, то, что хорошо, плохо, или нравится, не нравится. Это только движение Евангелия. Вот такой уровень. 왜 노예로 포로로 갔냐? 말씀을 전달하는 흐름이에요. Почему они пошли в плен? Потому что нужно было увидеть, это течение слова было. 기도 가운데 하나님이 인도하신 흐름이에요. 인도 역사에 열매 맺는 흐름. И это вот в молитве нужно увидеть течение молитвы. Это есть плоды. 하나님이 예비하신 사람을 만나는 흐름이에요. И это и есть течение, которое, когда мы встречаемся с подготовленным человеком. 그래서 이것이 결국에 어떻게 되냐? 237을 살리는 흐름으로 나오게 됩니다. И находясь в этом течении, мы можем увидеть течение 237 стран. 결국 그 사람의 기준은 딱 영혼 중심이 돼요. 영혼 기준. И это есть вечный критерий. 그래서 여러분 237과 5천 종족 보고만은 이 흐름의 언약을 붙잡고 영혼을 살리는 귀한 전도자 되시기 바랍니다. Я желаю, чтобы вы держались за это и получили вечный ответ. 우리 세르게이 사샤도 몰도바에 있지만 한국을 오냐 안 오냐 그 기준 자꾸 생각하지 마시고 그 현장에서 진정으로 영혼의 중심을 담아보세요. И точно так же, Сергей и Саша, не нужно иметь такой уровень, чтобы приехать или не приехать в Корею, а получите на том месте, где вы находитесь, вечный ответ. 기도하겠습니다. Помолюсь. 사랑의 하나님 감사합니다. Живой Бог, благодарим Тебя. 영혼을 살리는 복음 운동의 주역되게 하여 주시옵소서. Сделай нас главными действующими лицами движения спасения вечности. 예수 그리스도 이름으로 기도드렸사옵나이다. Молюсь во имя живого Иисуса Христа.